Сколько нас таких пенсіонерів болей, а могли б прийти сюди і все зробити, все було б замечати. До нас звернулася пацієнтка, пройшло три тижні від моменту операції, їй було проведено зняття швів. До нас вона звернулася з правобічним гонартрозом 3-ї стадії. Пацієнті проведено ендопротезування правого колінного суглобу медіа системою Скажите мне, будь ласка, как вы себя як как як боли еще можете сказать после операции? Ну, я хочу сказать, что я 15 лет практически промучилась этой болячкой и просто у меня уже безвыходная ситуация была и тут вдруг однажды случайно я в интернете увидела рекламу вот на эту клинику. Приехала поинтересоваться и через три дня мне уже сделали операцию. Все замечательно. У меня таких болей, как были вот э, во времена нормальные мои, нет вообще даже близко. То есть нога три недели прошла, нога более-менее ходит, и колено, правда, еще не до конца сгибается, но уже сгибается. Потихонечку надо его разрабатывать. Доктор меня ругает, что я плохо разрабатываю его. А так все замечательно. И вообще, вообще огромное вам спасибо. Вот молодые хлопцы, хирурги, ну рученьки золотые. Вот просто вообще молодцы такие. Я вот поражена просто, что вот такая клиника существует, а о ней никто не знает. Сколько нас таких пенсионерок мучается от этих болей. А могли бы прийти сюда и все сделать. Все было бы замечательно. Поэтому я вам говорю, женщины дорогие, приходите, не бойтесь. Все замечательно будет. Вам все сделают. Ребята хорошо относятся к больным, к пациентам. А коллектив какой замечательный. Все такие девчата доб добрые. Все, и кухня у них замечательная. И кормят нас хорошо. И все тут у вас хорошо. Поэтому я просто призываю вас. Идите и не бойтесь. Все будет хорошо. Не пройдет и там несколько недель и уже будете бегать, как зайчики. Один з найкращих відгуків. Дякую, дуже приємно нам таке чути. Спасибо. Всього вам найкращого, але реабілітацію треба зайнятися і буде супер результат. Спасибо вам большое. Спасибо і вам, дівчата, і вам ребята. Всім спасибо большое.